Машина так, непосредственно да, для, значит, белорусского тракторного завода комплектуется двигателем импортного вложения трехцилиндровый водяное охлаждение полный привод так, тут немножко что имеется что четыре колеса все ведущие Вы думали, что вот, вот, э, тормоза, пневмо, тормоза плюс гидроусилитель, плюс отопитель, плюс фильтр салона, то бишь это уже комфорт для тракториста, дополнительно мало того, что открывается крыша заднее стекло, еще зимой очень комфортно работать, почему-то уж не мерзко, спокойно, в каком свитерке, без шубы и так далее. Очень маневренный, экономичный, в среднем парк Чербакова у нас работает, средний расход где-то 3,5 литра на 10 тысяч квадратных метров сухой горки или чистка снега? нет, чистка снега также он комплектуется дополнительно фронтальным погрузчиком небольшой нож а спереди также дробильной машиной повторюсь, можно его агрегатировать, рецепт небольшой либо косилку. Ну, в общем, вариантов очень много. Может также и пахать, и бронить, и культивировать. Главное, чтобы было специфическое, специальное оборудование. А стоимость этого оборудования? Отправляющие Донецком федеральном. ООО «Техноторг», «Техноторг Дон» У нас группа компаний. Нашему, как говорится, нашим партнеру 77 заводов-производителей, наших как наших отечественных стран СНГ, и также европейских Дополнительно, сейчас я так... Нет, может, все. Вот 8 тысяч гривен. Да, да, да.